Фамилия Ланье снова замелькала в закарпатском скандале, правда теперь речь идет не о народном депутате, а о мэре города Свалява. В чем он замешан и кем приходится Михаилу Ланье? Подробнее Марина Коваль. Эта старая коммунальная котельня находится в самом центре города Свалява то, что ее продали с аукциона, жители соседней многоэтажки узнали, когда новый частный собственник оградил участок и начал строительство. Стройка перекрыла проезды и захватила часть придомовой территории. Не знали, может, где было и напечатано в газете, может, где и было. Но так особисто до нас, если до громады, они мали звернутися. Когда мы уже увидели, что строительство ведется, то это уже не есть слухами. Жители опасаются, что на месте котельной здесь, в тесном дворе, вырастет многоэтажка. Так им сказали сами рабочие, хотя разрешительных документов На, робот предпринимателю не видавали. на сьогоднішній день іще не оформлені дозвільні документи. Так як я документи не видавала ніякі на містобудівних умов на будівництво, вони без них не мали б отримати декларацію про початок будівельних робіт. Вести незаконное строительство под носом у мэрии, а она находится через дорогу, у обычного гражданина не получилось бы. Помогли предпринимателю родственные связи, уверены люди. Ведь отец бизнесмена, бывший начальник местной милиции. А еще вот что говорят. Родственные связи, бывшее положение. Люди зараз боятся на камеру говорить и давать интервью. Боятся помстить с их боку. Далеко ходи не треба. Вам укачу перший приклад. Це є моя власна викопана земля під комерційну діяльність. На ній я можу будувати значить, будівлі, які будівлі комерції. Це говорить сам предприниматель. Он отрицає в мавстві і яких либо зв'язках з мером міста. Мій батько був начальник поліції 25 років тому. Ну і був досить довгий час. Розумієте? і це не має якого відношення Абсолютно, значить, що тут було раніше, про родині зв'язки з мером. Ну ніяких абсолютно. абсолютно никаких не с мером. Ну, я э, часто звертаюся в міську раду, часто до заступників, інколи до мера, но это я редко. Мер Сваляви Иван Ланьо, родной брат нардепа Михаила Ланьо, известного по Мукачевской перестрелке. Узнать что-либо у него самого не удалось. Он на совещании в Ужгороде и сегодня на работу не вернется. Чи... Че... Есть у нас шанс, что сегодня с ним встретиться? Жители Свалявы возмущены тем, что на их жалобы никто не реагирует. Обращались в прокуратуру, оттуда отправили в архитектурную инспекцию, мол, строительство не компетенция прокуратура. А в инспекции заявили, проверять частное строительство даже незаконное не будут. К не запретили. Теперь активисты планируют обращаться в Киев, в Генпрокуратуру и МВД. Марина Кова, Юрий Ковалев, подробности телеканал Интер, Закарпатская область.